Ставший уже традиционным праздник бега «Кросс нации» вновь состоялся на центральной площади. Теплая осенняя погода и солнечный день сыграли на руку участникам спортивного мероприятия. Это состязание объединило людей всех возрастов и профессий. Сибай уже с 2005 года проводит данное мероприятие. И действительно, хотелось бы сказать, что по всей России стартует и принимает участие любители бега. Это более 2 миллионов человек, не исключением и наш город Сибай. Первыми в этот день стартовали супружеские пары. Стоит отметить, что забег семейных пар становится традиционным и любимым моментом этого массового соревнования. Проводится он в нашем городе 3-й год. На семейный забег вышли первый раз и сегодня заняли 2-е место среди семейных. Как в забег побежали? Тяжело, трудно? Нет, 500 метров не так что трудно, нормально. Я буду бегать и буду участвовать в мероприятиях. Далее на старт вышли школьники. Кстати, у них забег стал самым массовым. Соревноваться пришлось в 3 возрастных категориях. Среди школьников 8 и 9 классов первым финишировал Владислав Банокин. Юноша несколько лет занимается легкой атлетикой и всегда участвует в спортивных мероприятиях не только города, но и республики. К таким соревнованиям я отношусь положительно. Они приучают людей к здоровому образу жизни. Соревновались в этот день и производственные коллективы нашего города. Больше всех спортсменов, а именно 71 участник, было заявлено у Сибайской центральной больницы. Ежегодно участвуем на всяческих кроссах. Сегодня кросс нации, бег. Мы с удовольствием пришли своим коллективом. Максимум практически остальные на работе. Кто-то после ночи и то пришли. Мы за здоровый образ жизни, поэтому никогда не отказываемся, наоборот. С удовольствием участвуем. И молодежь, в основном в первую очередь, конечно. Ну и, естественно, и стажеры тоже участвуем с удовольствием. Всем желаем здоровья. Здесь сегодня не важен результат победный, я имею в виду, а важно само участие и плюс хорошее настроение и хорошее здоровье. Всем желаем здоровья. Среди соревнующихся можно было увидеть людей, принимающих ежегодное участие в подобных мероприятиях. А вот сибайские электрические сети в этом году представляли новые молодые сотрудники, на которых руководство предприятия возлагает большие надежды не только в работе, но и в спорте. Такие мероприятия очень нужны. Они объединяют и коллектив, и объединяют всех людей. И посмотрите, как весело, хорошо проходит все. У нас очень активный образ жизни, именно спортивный на предприятии. У нас есть свой фитнес-зал, где наши ребята участвуют. И кроме этого у нас постоянно проходят свои. Мы участвуем не только в городских соревнованиях, мы еще и участвуем по всей республике, еще раз повторяюсь. Совместно все предприятие. Мы рады, что пришли. И погода тоже, мы считаем, что нам нравится погода. Не жарко, не холодно. Среди высших и средних учебных заведений весь пьедестал почета заняли спортсменки педагогического колледжа. Среди юношей первые 2 места поделили представители из Акьяра. 3-е место досталось колледжу строительства и сервиса. Единственное высшее учебное заведение города, Сибайский институт, в этом году остался без наград. По мнению судей, вуз теряет свои спортивные позиции. В целом день прошел, как говорится, на славу. Участников наградили почетными грамотами и памятными призами. Но в этом состязании награда не самое главное, ведь все присутствующие получили хорошее настроение и заряд бодрости на всю предстоящую неделю, а может и целый год. Альфия Янчурин, Дамир Хайбулин, Гульгинар Искильцин, телекомпания СТВ.